4 декабря 1983 года рейс АА-219 внезапно пропал с радаров над Арктикой в один из самых суровых зимних дней. В тот день на борту самолета находились 150 пассажиров и членов экипажа, у каждого из которых была своя история, надежды и мечты. Последнее сообщение от командира воздушного судна было получено в 11:47. Отчаянный крик о помощи оборвался на полуслове. Мы попали в зону сильной турбулентности. Высота 34 450 футов. Отказали первый и четвертый двигатели. Запрашиваем экстренную помощь. Связь внезапно прервалась, оставив после себя отголосок неразгаданной тайны. 7 поисковых самолетов и 3 ледокола потратили 450 изнурительных часов на прочесывание местности, но никаких следов обнаружено не было. В течение 40 лет тайна оставалась погребенной подо льдом, словно охраняемая самой природой, до января 2024 года, когда военный спутник случайно обнаружил металлический предмет, спрятанный во льдах за полярным кругом. Тревожные спутниковые снимки выявили неестественную форму льда, что вызвало сомнения в естественном происхождении аномалии. Доктор Джеймс Лэндон готовился к этой экспедиции в течение 15 лет. Каждый день своей жизни он посвятил одной цели – поиску рейса АА-219. Его команда состояла из элиты полярных исследователей. Сара Коллинз – метеоролог с 20-летним опытом работы в полярных регионах и специальной подготовкой в НАСА. Майк Торнтон – бывший специалист по расследованию авиационных происшествий из НТСБ с опытом работы в Антарктике. Эмили Чен – судебно-медицинский эксперт, известная тем, что раскрыла дело о ледяной мумии в Гренландии. И Роберт Уолш – отставной морской котик, 10 лет проработавший в арктических миссиях. Эти люди были окружены легендами и слухами об их способностях. Некоторые говорили, что при необходимости они могли бы выжить даже на Луне. 12 техников, 3 врача и группа ледовых специалистов присоединились к основной команде, создав идеально слаженный механизм для самой сложной экспедиции в их карьере. Каждый член команды был не просто профессионалом, но настоящим первопроходцем, готовым встретиться лицом к лицу с неизвестным и невероятным. Экспедиция доставила 185-200 фунтов оборудования к предполагаемому месту крушения с помощью 3 транспортных самолетов С-130. Лагерь был обустроен с военной точностью. В течение 18 часов были установлены 6 изолированных жилых модулей, смонтированы 3 спутниковые антенны и запущены 2 дизельных генератора мощностью по 200 киловатт. Казалось, что техническое оснащение способно выдержать самые суровые условия дикой природы Арктики. Холод пронизывал каждый металлический элемент, словно проверяя, сможет ли оборудование функционировать в царстве вечных льдов. 4 разведывательных беспилотника, оснащенных экспериментальными радарами глубокого сканирования, за первые 48 часов создали подробную 3D-карту ледяного поля площадью ISU-89 квадратных мили. В редкие минуты отдыха операторы дронов обменивались мрачными взглядами, прекрасно понимая, что подо льдом разыгралась настоящая трагедия. На рассвете 3-го дня погодные условия стали настоящим испытанием. Термометры показывали минус 43,6 градуса по Фаренгейту. Ветер усилился до 40 миль в час, а видимость упала до 650 футов. Казалось, что сама Арктика сопротивляется вторжению человека, возводя непреодолимые барьеры. Рано утром
оператор беспилотника заметил первые признаки металлической конструкции. Вскоре наземная команда достигла указанной точки и увидела хвост самолета, выступающий изо льда под углом 40 градусов. Сканирование с помощью радара показало, что фюзеляж вдавился в лед на 88,6 фута. Извлечение самолета было выдающимся инженерным достижением. Была использована уникальная система управляемого оттаивания ТС-4000. 20 термоэлементов, установленных вокруг места раскопок, растопили лед со скоростью 1,2 дюйма в час. Каждые 15 минут компьютер пересчитывал нагрузку на ледяную конструкцию. 8 гидравлических опор удерживали стены, предотвращая обрушение. Это была не просто техническая операция, а настоящая битва между человеком и арктической стихией. Когда лед треснул, звук был похож на раскат грома, и сердце каждого замерло при мысли о возможной катастрофе. Через несколько часов первая группа исследователей вошла в самолет через аварийный выход над левым крылом. Температура в кабине составляла минус 36,4 градуса по Фаренгейту, что превращало ее интерьер в прекрасно сохранившуюся капсулу времени. Каждый исследователь был оснащен с максимальной осторожностью. 2 кислородных баллона и тепловизионные камеры последнего поколения, которые напоминали астронавтов, приземляющихся на неизведанную планету. Вдоль прохода валялись обрывки сумок и перчаток, как будто кто-то отчаянно пытался уцепиться за угасающую надежду. Следующие открытия парализовали команду от волнения. На столиках на подносах стояли застывшие чашки с кофе, как будто время остановилось в момент крушения. Раскрытые журналы на сиденьях, их страницы застыли в вечной неподвижности. Детская кукла, лежащая в проходе между сиденьями. 32D и 32E. Молчаливый свидетель трагедии. Один из инженеров не смог сдержать слез, увидев открытую детскую книжку с неумело нарисованными солнышками и домиками. Перед его глазами сразу же возник образ собственной дочери. В передней части салона были обнаружены свидетельства отчаянной борьбы за выживание. В салоне бизнес-класса пассажиры соорудили импровизированное укрытие, используя 47 спасательных жилетов и 12 чемоданов. Настоящее свидетельство человеческой изобретательности перед лицом неизбежной смерти. На переборке был найден календарь с отмеченными датами. Последняя запись была сделана 23 декабря 1983 года. Дневник стюардессы Мэри Паркер, обнаруженный на сиденье 14А, содержал подробные описания первых 12 дней после катастрофы, хронику мужества и отчаяния. Из дневника стало известно, что из 150 человек, находившихся на борту, только 72 пережили первую ночь. Капитан Дэвид Харрисон установил строгое нормирование: 300 унций еды и 6 унций воды на человека в день. Бортовой врач Джон Митчелл оказал первую помощь 23 раненым, используя 6 аптечек и подручные материалы. Каждая повязка и лекарство могли означать разницу между жизнью и смертью. В дневнике говорилось, что при температуре минус 58 градусов по Фаренгейту даже небольшая царапина может стать опасной раной, а капля воды, пролитая на одежду, может стать смертельным приговором. Работа экспедиции была внезапно прервана громким треском льда. Сканеры зафиксировали движение крупного объекта вблизи места раскопок. Сквозь плотную снежную бурю команда увидела огромного белого медведя.
почти 9,8 футов ростом, настоящего арктического гиганта. За ней последовали 2 медвежонка размером со взрослого волка. Роберт Уолш немедленно активировал 4 акустических средства отпугивания, настроенных на частоту 35 Гц. Однако медведи повели себя неожиданно. Самка методично осматривала периметр раскопок, обнюхивая каждое новое оборудование с примитивной осторожностью и любопытством. Старшие детеныши проявляли особый интерес к генераторам, подходя к ним очень близко. Младший остался позади, внимательно наблюдая за людьми с ближайшей ледяной гряды, словно маленький разведчик, изучающий незнакомцев. Когда вспышка фотоаппарата осветила лицо детеныша, он просто моргнул, сделал несколько неуверенных шагов, а затем снова застыл, наблюдая за незваными гостями. Тем временем научная экспедиция продолжала свою напряженную работу. На 12-й день раскопок команда наконец добралась до грузового отсека. Температура упала до минус 63,4 градуса по Фаренгейту, что привело к отказу 2 основных гидравлических систем. Поздно вечером 88-тонная ледяная глыба внезапно сдвинулась с места. Лед треснул с ужасающим грохотом, едва не поглотив одного из спасателей, но команде удалось вытащить его за капюшон. Однако 6 человек оказались зажатыми между неустойчивыми ледяными стенами и открытым пространством. В этот критический момент медведица, все еще находившаяся поблизости, увела своих медвежат, расчистив путь для бегства людей, как будто какой-то высший природный инстинкт сработал точнее, чем любая человеческая стратегия. Черный ящик был найден на глубине 77 футов. Несмотря на серьезные повреждения корпуса, самописец был в основном цел. Расшифрованные записи показали драматическую картину последних секунд полета. В 11:42 самолет попал в зону сильной турбулентности. Температура воздуха упала до минус 84,2 градуса по Фаренгейту, что привело к мгновенному обледенению двигателя. Полученные данные позволили экспертам восстановить последние минуты полета. В день крушения самолет попал в экстремальную воздушную струю с температурой около минус 76 градусов по Фаренгейту. Обледенение двигателей привело к их отказу, а перегрузка на высоте 34-450 футов сделала восстановление невозможным. Пилоты изо всех сил пытались стабилизировать самолет, но турбулентные условия привели к аэродинамическому срыву, что решило их судьбу. Эксперты пришли к выводу, что ключевую роль в катастрофе сыграли необычные погодные условия в декабре 1983 года, в том числе внезапные перепады температуры и сильные воздушные потоки. В течение 3 недель исследовательская группа столкнулась с 14 серьезными техническими проблемами. В условиях сильного холода стандартное оборудование часто выходило из строя. Инженерам пришлось практически заново изобретать оборудование, модифицировать генераторы, установить 8 дополнительных теплоизоляционных экранов и усовершенствовать систему подогрева гидравлической жидкости, которая потребляла 40% всей вырабатываемой энергии. Каждый киловатт был дорог. Присутствие семейства белых медведей заставило команду радикально пересмотреть свои правила безопасности. По периметру лагеря были установлены 12 инфракрасных камер, а 3 тепловизионных устройства круглосуточно отслеживали малейшие перемещения животных. Роберт Уолш разработал систему сигнализации. Короткий свист предупреждал о приближении медведей, а двойной
о немедленной остановке всех работ. Каждое действие было рассчитано с точностью до дюйма. Поздней ночью, когда ветер стих до жутковатой тишины, команда вглядывалась в белую пустоту, пытаясь разглядеть тень любопытной медведицы, скользящую по льду. В последнюю неделю экспедиции поведение медведей поставило исследователей в тупик. Мать начала приводить своих медвежат поближе к лагерю, проводя по 3-4 часа, наблюдая за работой команды. Старший медвежонок выучил безопасный маршрут между генераторами и передвигался, не беспокоя техников. Камеры зафиксировали несколько случаев, когда медведи появлялись, чтобы помочь определить опасные участки льда, действуя как молчаливые проводники по полярным просторам. Временами даже казалось, что медведи каким-то образом связаны с трагедией бегства. АА-219, молчаливо указывающий на опасности, скрытые в вечных льдах. Перед отправлением команда собрала огромный объем данных. 842 фотографии с высоким разрешением, 156 часов видеозаписи и 1300 терабайт информации с датчиков и радаров. В черном ящике хранились записи, сделанные в кабине пилотов за 2 часа и 18 минут, а также технические данные. Дневники и личные вещи пассажиров находились в 24 специализированных контейнерах, каждый из которых представлял собой капсулу времени, хранящую память о человеческих жизнях. В последнее утро, когда температура упала до невероятных минус 72,4 градуса по Фаренгейту, произошло нечто необъяснимое. Медведица привела своих медвежат почти в главный модуль. Они наблюдали за погрузкой оборудования в течение 2 часов, не двигаясь, настороженно, но не проявляя признаков агрессии. Вскоре после обеда вертолеты начали эвакуацию команды. Последний взгляд на место раскопок показал поразительную картину. На краю стояли 3 белые фигуры. Медведи прощались с незваными гостями, нарушившими их 40-летнее уединение. Доктор Лэндон не мог отделаться от странного ощущения, что они не просто исследователи, а невольные участники древней арктической драмы. Расследование рейса АА-219 внесло значительный вклад в понимание опасностей полетов в экстремальных широтах. Результаты экспедиции побудили к пересмотру правил эксплуатации воздушных судов в полярных регионах. Ожидается, что технологии, разработанные на основе данных, полученных в ходе полета, позволят предотвратить многочисленные несчастные случаи в ближайшие десятилетия. Тайна рейса А-2019 была, наконец, раскрыта. Но сколько еще тайн скрыто в этих безмолвных, замерзших землях?